Приезжай, наш автопоезд, будем рухатися. Приехал, все поломал. Вот так. Привет, с днем рождения. Спасибо. Польские конфетки. что, поломал все? Забор? Нет, он был близко к этому. Давай вперед, левай вперед.

Саня, что-то тут не разурил у тебя. Ты не понял, он ну. бензин экономит, она толкает. А, <свят> а или, или наоборот? Это генератор, а тут электробатарейка, да? <свят> Нет. <свят> это электрокар, а тут генератор просто. <свят> Я говорю, что он, она едет, он, она толкает, понял? А. <свят> она не тянет ее. Саня, тебе помочь? Не, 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 вы снимаете, как Саня работает, это все любят смотреть. Ну вот поэтому <свят> хочу спросить <свят> тебя, помочь или не помочь? Bo jeśli ty powiesz, że nada pomóc, ja powiem, ja nie mogę, ponieważ Ja bloger. Zaniepą, da. ręka jak dobrze być blogerem. Wszyscy pracują, a ty filmujesz. Bo to bardzo ciężka praca. Tak. Ja tak, ręka <gulules> potem wstaje. Uh -huh. Tak, no to ciężka <gulules> z jest lepsza. Widzisz to? To, to Miałka... z... Z... ty Ч, ничего. Не, ну особенно вот эта гайка, которая открутилась. От <laughs> все нормально. Все так и моя будет. Вот все гайки я закручивал руками. <laughs> а где у тебя еще две рамы гайки? А я только одну взял. Что, плоскогубцы брать? А зачем? Руками закрутил уже, не может открутить. <laughs> зубами, Саня, зубами. <laughs> Я ее обычно снимаю, а потом уже разбираю. Вот, Правда. Вот такая система здесь. А, шаты типа. А можешь приподнять эту штуку вверх? Не могу, я камеру тримаю. А, да, еще, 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 еще. Ага, все, super. я камеру тримаю, сам. Yeah. <laughs> yeah. Я обычно ее прикручу, а потом сбираю. А когда отсоединяю, то сначала откручу, а потом разбираю. Mm -hmm. А, а ты сейчас... Сегодня разобрать, а потом открутить, да? Да, yeah, сейчас сделал не по фэнкшую Так, Мягкая yeah. сцепка еще, Саня Мягкая сцепка, сцепка. жёсткая сцепка Знаешь, вот это на самом деле очень ценно Вещь для китайцев <laughs> Сейчас мы тут порисуем, не наверное Нет, не надо рисовать не Это лыжи, да, Саня? Что? Лыжи, можно сесть на ты. Я хотел сказать Андрюше Зараз мы тут нарисуем <laughs> Не разрешил, да? Блин. Да, бетон жалко. Он говорит, что там Да, жадина. А жадина портится просто. О, блин, Сань, а что так плохо заводит? На газу. Нормальный специалей по машине. Я думал, что бензин такой. Все, сажай. <laughs> Уезжай. Да, нам усорили здесь, да? Да. Накидал. Ты паркуй здесь. Куда ты поехал? А, да я смотать дома. До соседа ты поехал? Аккуратно, аккуратно. Где? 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 Привет, привет, привет. Блин, слепой. Что роби? <laughs> Не знаю, пытается. Ну no, вот. Ему чай уже дали. А варейки выключи. А я заехал в гору, хотел купить банан. Как раз доехали до Андрюхи, подкачали колесо, Андрюха рассказывает, как он трошки а, два блогера. Сейчас будем бороться за Криса, который снимал видео, как мы разгружались. Как мы расцепляли кукуху, как мы тут забор снесли. В смысле? Да, очень, очень ценное видео. Пропустил. Да. Но там написано, что еще вот тут мое быть какой-то ущельнивать в середине. Есть он? Крутик, по мое быть. Нема в комплекте прутику? да, даже еще нема, ничего страшного Ничего страшного? Шесть... 6... метров удовольствия. Ну, да. <laughs> Вау! Это... это, это, люстра, люстра ближнего светла. Специально. Рабочее светло называется. Ну, да, мы его подключим на задний ход, я думаю. Здесь я уже такую люстру бачу как шо, шо прицепить а челеп... телепузы, если, если нема фурнитуры, да, Крис? Yeah. У тебя есть настоящая мужская фурнитура, болтик. Yeah, <реш> Че, слухай, кажу, він ходив, тут терся, терся. Я думаю, що він треться? то він болтики підбирає собі. Ну да. Ну, да. Смотри, так ти возле пояса сядешь. Возле пояса ножом а, сильно а, не чекані там, а то чого то не хватит. <реш> не, О боже, це, смотри, он про... отрезает. Смотри, он отрезает на уровне пояса. Непрозрачный нужен скуч. Крис, а що ти робиш? Ти дирявиш чи ріжеш? Хочеш закрити? Ну ти ж хотів. я за расстрелом спику и надеюсь Можно вырезать ножом. Можно ножом вырезать рекламу. Крис, давай эту пластмассовую штуку просто взломаем. <laughs> Зачем мы резать? Можно на фронт не ездить, просто его а можно а ходить снимать. Покажешь, так, в общем, нема фурнитуры, но есть болтик, и можно <ристо> что сделать... Треба чуть-чуть... Блин, осторожно! Смотри, сейчас пойдет приснят кровь. Прямо в глаз тебе Слушай, Крис, давай я это сделаю. Дай стоматологу. Я хоть это... Я хоть буду понимать, что это действительно произойдет. А так, у него же зрение одно минус ноль, второе два с половиной. Давай, Саня, режь. Саня, режь, давай. Режь сосок. Давай я камеру держу. Режь сосок. Режь сосок. Смотри, смотри. Звуки издавай. А, а, а. Немецкий фильм раз снимаем. Мой электрик, ну, он, э, это, он инженером там работал по хотерам, ну, как бы не Давай ближе Нету до темы, как тебе 380 шарах. Сейчас дойду. У нас есть пленка заканчивается. Нормальные, капитальные построенные. И был бокс там, где я работал, временная постройка такой, шалаш, грубо говоря. Его надо было сносить и переезжать уже в постоянный бокс. Пацаны сказали, говорит, мы напругу отключили, типа провода по откусу, поснимай, потом будешь там проводку делать. Да, ти думаєш, як? Одною рукою за один дріт, другою за третє, а другое, а третє треба відкусити будуть. Они у себя выключили боксы, у них все потухло, как бы все, ну, все уже должно было выключить. То есть, на мой крайний бокс должен был выключиться. Должен. Должен был, ну. Должен был. Свет вроде потух в боксе, ничего света нету. Я беру этот пятижильный провод кусачками, такие мощные кусачки. Вот так взялся рукой. Кусь! И тут я понял, что у меня от кусачек остались только ну, рез, резина на руке. И, и рукоятки. Кусачки обгорели так, что от них только вот два таких отросточка остались. Это Шваркнуло все, так. Я такой думаю, это все нормально. нормально. 220 меня било, 380. Ну, такое уже. Прикольно, шварка 10 тысяч. Я не вам знаю, так не скажу. Пробовал. Давай вперед! Отличнее! Ejże. <laughs> Ciu ciut ciut. <laughs> Teraz Kaczy, fajda. nie khvataet. <laughs> <im> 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 Чуть чуд назад. Копаешь яму. Чуть-чуть назад. Стой. И вперед. Еще раз. Раскатывай. Стой. Давай. Еще раз. I lewa ról! Lewa ról! I paszą Paszą, paszą i prawa! Dawaj! Nie kapaj! Lewa ról i paszą! I prawa! Nie możesz tego gorbika piereskoczyć, wód! Bo...

Zolupas zolupa sałże już. <grywa> Co tam twój papa robi, he? A ty tak umiesz? No motykie, dawaj, popróbuj. Normálně, vysou, vysou! Wowo! Stoj! Stoj! <laughs> Jest, já tu <laughs> ty v ní úplně. Kapali Fuj, směrný, Fuj, na <laughs> A tam Rusan už je pomalu, da? Лонцю проїде теж хорошо їде і ми там проїхали, чесне слово. яка масенька цяця. Вот так ми вас вражає, да? окно залило свечу. Сан Саныч, улыбайся. Вот так мы да? А на дорогу смотри. Да. No. Ну как тебе тут? Давно не катался Столько всяких воспоминаний с этого места, да? Да, Колись не мог, был, на байдарке слепый гонял. А то давно. Шешиги ночували, баню робили. Тут? Ну так. Да. А тепер що? Ось приїхали на кукухи з мопедом. Мопед зламався, кукуха поки їде. Саня ось акула. Машина приїхала, станові а вон випав. Ну що, ти його нормально так по болоту покатав, так? Він як, тримався, як ти по камишам їхав? Він же тримався як ти по комешам їхав. Так, надо до спадєння чуть-чуть покрутить. Чуть-чуть вправо прям. Давай я знімаю! Де застряв, Андрій проїхала легко. Добрий день. Ми вирішили... Ми вирішили пожарити чіпси і взяли для цього фритюрницю. Але не можемо її потушити. Підскажіть, будь ласка, як правильно її потушити? Ану. Тікай. Андрюха, тікай. Смотри, це просто фокус. Це не перевернутий час. Закрий! Закрий, я не зупиняю. Все, открывай. Не, ну я знаю, как потушить, но надо не надо тушить. Не надо нам тушить, давайте в нем и жарить будем. А, не, если мы будем жарить, то я ж загорюсь. Ну да. Подожди, подожди, оставь. Подожди, оставь. там пена. Оставь. Ой, блядь.